Всем привет! Произвожу ремонт автомобиля Citroen Xantia Буду менять уплотнительные резинки на гидравлических цилиндрах задней подвески. Резинки буду использовать вот такие оригинал, но ну, оригинала я не нашел именно вот этого размера. Это аналоги. В первую очередь при ремонте мы поднимаем машину в максимальное высокое положение и откручиваем сферы. Подняли автомобиль в максимальное положение и теперь откручиваем задние сферы. Откручивать их полностью не надо, достаточно на один оборот а под давлением их откручивал для того, чтобы не свернуть трубки. Все, откручиваем на один оборот сферы. Вот, пошли, откручиваю ключиком для масляных фильтров. Все, откручиваем как левую, так и правую. Ну вот, открутили. Сферы. Заранее подготовили емкость для слива жидкости. Открутили на два оборота и жидкость начала капать. Спешить некуда, пускай вся жидкость сольется, а после этого уже открутим штуцера и полностью снимем сферы. Почему я этим занимаюсь? Жопа начала в ситрике падать и не знал причину. Сначала поменял антипросадочный клапан. Антипросадочный клапан, он находится. Вот он. Вот. Ну, результата никакого не дало. Низ машины все равно падает. И заметил, что жидкость уходит через обратку. Это свидетельствует о том, что уплотнительные кольца на цилиндрах уже изношены и жидкость протекает все производим дальше ремонт пока жидкость сливается страхуем автомобиль и откручиваем колеса вот колеса снял теперь полностью откручиваем сферы вот сферы снял. Теперь откручиваем гидравлические штуцера. Вот эти. ключиком на 8. Снятые сферы ложим на чистую поверхность и не теряем резинки. Так, думал, что сложно будет открутить штуцер, но так как Внутри стоит резинка уплотнительная. Он штуцерок этот откручивается очень даже легко обычным рожковым ключом. Как видите. Посмотрим, как с правой стороны. Да, с правой стороны то же самое. Трубки открутил и отвел в сторону, отводить без фанатизма, чтобы не сломать их. Теперь снимаем стопорные скобы сзади и скобу спереди. С обратной стороны то же самое. Так, теперь снимаем две трубочки с пыльника цилиндра. я делаю это вот таким образом. Беру плоскогубцы и приподнимаю две трубочки. Вот, снял трубочки. Делаем то же самое с правой стороны. Ну вот, с правой стороны сделали то же самое. Вот. Пришел помощник. Снимаем цилиндр, вот таким образом шток немножко отодвигаем вовнутрь цилиндра после этого мы вдавливаем его в сам цилиндр возможно вытекет немного гидравлической жидкости после этого его поворачиваем и достаем вот из этой полости Ну вот, немножко толкнул сюда. И цилиндр вышел. Теперь мы его вдавливаем. Вовнутрь. Вот, жидкость немножко пошла. Теперь поворачиваем и доставим его. Сняла гидроцилиндры. Полтора года назад менял здесь пыльники. Пыльники ставил не оригинальные, тайские патроновские вот что произошло здесь целое но здесь уже как видите есть трещины на этом смотрите то же самое потрескался то есть пыльники патрон отходят ну, отходили у меня полтора года. Ну, года еще полтора точно проходит. Ну, после этого, мне кажется, три года, и они начнут полностью трескаться. Так что смотрите сами. Так, посмотрели пыльники. Если надо, поменяли. Есть еще проблема. Вот эти посадочные места, куда становится резинка и прикручиваются сферы. Часто из-за окиси алюминия стенки разрушаются вот как здесь видите немножко уменьшается уже размер и тем самым просачивается жидкость здесь еще нормально так что чистим разбираем помыл почистил теперь разбираем снимаем хомуты с пыльником и штоком и смотрим что там внутри разобрал цилиндры Как видите, шток этот хороший, а вот этот весь в раковинах. По-хорошему его надо менять. Внутри резинки стоят. Первая резинка круглая. Это вот эта. А вторая плоское колечко. И третья резинка. Вот эта 31. -я. Она стоит для, на задней части цилиндра для закручивания, для уплотнения сферы. Так как все снято, решил все-таки покрасить. В большей степени для того, чтобы алюминий не окислялся. Сейчас погрунтую и покрашу. Ну вот, покрасил. Ставим все обратно. Ну вот, один цилиндр собрал. Сейчас буду ставить. При установке рекомендую закрывать все места, куда могут попасть пыль, грязь. Установил цилиндр, поставил скобы и рекомендую перед установкой цилиндра на свое место расслабить хомут, чтобы не мешал при установке. И уже в этом положении дожать ну вот, закрутил сферу, установил трубку, сферу нужно закручивать от руки, ключом ее закручивать не стоит. Ну вот делаем все то же самое с правой стороны. Новый цилиндр стоит дорого, купил бы сейчас разберу, посмотрю в каком состоянии поршень. Поменял уплотнительные кольца на гидроцилиндрах задней подвески. Зад автомобиля уже не падает. Так, что еще хотел сказать? А, тот гидроцилиндр, который я купил, я его разобрал, и шток не подошел, потому что у меня стоят диаметр 37, а там на 40. Так что пришлось правый гидроцилиндр поршень гидроцилиндра поставить старый ну за счет того что кольца уплотнительные новые были давление не, не спускало все ремонт закончил ставьте лайки кому понравилось подписывайтесь